Миллионы верят, что фэн-шуй управляет энергией ци и влияет на судьбу через расстановку мебели. На самом деле это древнекитайская философская система, не имеющая научного подтверждения влияния на энергию. Никакие измерительные приборы не фиксируют ци. Комфорт от перестановки объясняется психологией и эргономикой, а не мистической энергией, а фэн-шуй. Полезен как дизайнерский подход, но не как наука. Подписывайтесь, чтобы узнать больше фактов, которые перевернут ваш мир.